Мемориальный турнир по боксу, посвященный памяти тренеров Ушакова и Хакина, в очередной раз состоялся в Мелитополе. В этом сезоне на старт соревнований вышли спортсмены из Сумской, Киевской, Днепропетровской, Донецкой и Запорожской области. В течение четырех дней на ринг Мелитопольской ДЮСШ вышли и показали свое спортивное мастерство около 150 боксеров. Бердянские боксеры не один год принимают участие в соревнованиях в соседнем городе и показывают высокие результаты. В этом году честь Бердянского турнире защищала команда Дю США и клуба Бердянск в составе шести человек. Наши спортсмены показали хорошие результаты в Мелитополе и вернулись домой с наградами. В активе бердянских боксеров одна золотая и три серебряные награды. Наилучший результат первое место в категории спортсмена до 30 кг показал Александр Беляев. Десятилетний боксер уверенно провел три поединка и держал заслуженную победу в своей категории. Шаги от завоевания первого места остановились еще три бердянских боксера. Наши спортсмены Богдан Рогозный, Евгений Бендус и Савелий Супрунец уступили в финальных поединках и вернулись домой с серебряными медалями. Спортивный сезон для бердянских боксеров продолжается. В данный момент наши спортсмены принимают участие в чемпионате Украины среди школьников, который проходит в Ужгороде.